Украину. Хоть я и рождена в России в Пермской области, но мне было 7 лет, когда меня папа привез на Украину. Угу. И я прожила всю жизнь на Украине. Я за Украину. А у нас за целостность Украины. я же говорю, мы голосовали Какая не за то, происходит? чтобы мы отделялись к России. Мы хотели просто федеральное устройство. Это уже получается. Вчера утром? Вчера утром, да, да. из 15 6 утра, начали громить опять наша украинская армия. Градом лупанули, три упала. Вот это ж у меня дома стекла разлетелись, упала во дворе у соседки. И за что, спрашивают, за что? У них и во есть страна, а у нас нет У нас выгоняют со своего украинского. Или его рушат, или его разбивают, или нахуй. И что бежать, правда? бежать? Что не прекратить? Мы здесь вкалываем. Все вкалывают нормально. Зарабатываем деньги. Весь Запад работает за границей, не платя налогов нам в Украину. Но пенсии потом мы им платим социальные льготы мы им выплачиваем. Развитие, посмотрите, Львовская Львовской области, посмотрите, нашего Мариуполя всего. Только наши заводы выкидывают что-то на развитие. Что сделали в нашем селе, мы такие деньги заработали. Я какие налоги плачу? Никто ничего не делал. Все наши налоги уходят на Запад. Мы просто хотели, чтобы наши деньги, хотя бы 70%, оставалось у нас. Чтобы 30 мы забирали, а 70 оставалось у нас. Мы не хотели разделения Украины, ничего. Не я не знаю, я не знаю тех людей, наверное, в мы не за них, мы за мир, и мы не за нашу украинскую армию, которая уничтожает людей. Мы хотим мир, Мы хотим спокойствия. Вот что мы хотим. Все, больше мы ничего как этого не хотим. Можно не знаю Что я нужно как. Что сделать, чтобы был мир? Чтобы на уступки пошли. Да, те и другие. Дайте нам федерацию, федерацию. Дайте нам федерацию. А вот чтобы вот эти люди, которые там в Новороссии руководили или кто? Нет, пусть народ выбирает. Почему именно? Якобы мы отказываемся от своего решения, такого, от Им своего прошения. Им люди не нужны. И все. Это уже понятно, уже дурак. Что... Мы не хотели не уходить нужны. с Украины. А Мы не хотим не делить Украину. Но поймите нас правильно. Мы здесь вкалываем, все вкалывают нормально, зарабатываем деньги. подвале а ну, на надолго? А? Будет есть спад там? Ну, сказали, пока три дня будет тихо, до понедельника. Будет там, да, ага. спад? Хорошо. Так подвал ходора вот так ходил. Понял. От этой, да. вот этой воронки что сорвалось. Да. И человека тут... Да. Это Ивана этого, да? Да, его... Я как раз а после он... этой бомбежки как раз выбежала от а воронка, а он лежал вот здесь, вон, ну, где вот темное. Нога его тут была. Да? Да, да. Ну как раз на велосипеде ехал оттуда. Вот. И как раз вот этот царя тут взорвался. А вот на велосипеде ехал домой, он дальше там живет. И его все от этого же снаряда все полностью разнесло. От него остался только кусок тела. И что потом люди вышли? Собирали. Люди вышли, его укрыли. Он лежал тут долго. Приехал председатель сельского совета, колхоза нашего сельского совета. Вот. Его потом покрывала, ну, в одеяло, и отнесли домой к нему. А вчера его еле-еле похоронили. Бомбят, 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 бомбят. Невозможно вчера... было, чтобы его похоронить. И выкопали с трудом яму, его быстренько в машину отвезли, а они все бомбят. Его быстренько, да, в кладбище, да. Никто не поехал. Машина повезла его. Вот. а как невозможно? соседи видите, тоже от забора что осталось. А откуда стреляли вы? Ну, а мы не знаем. Как раз мы в подвал, я в подвале находилась. Мне 60 лет, куда я поеду? В России нету никого. Получается, сколько людей всего в Щеропином погибло? За два дня, 4 5 два человека. А второй кто? Он живет на молодой, ну как молодой, ну под 50 лет, только аж там, возле, как всего, там кладбище и сразу улица. Там. Он вырвал, а у него тоже все. У него в больницу провезли на Вазовский, он сразу на операционном столе умер. Мы хотим, чтобы был мир. Вот жили мирно. 60... 60, лет мне, я пенсию получаю, 1100, ну, времени. И жили, выживали, и мирно было, спали спокойно. А сейчас же ж не спать ничего. Мы смотрели по телевизору, Луганск, Донецк, мы только смотрели, и мы думали, как это так, а когда, когда у нас это произошло, 4 вот 5 -го, так мы поняли, что это точно, как вот это, настоящая война. Наверное, такой, когда в 41 году, наверное, войны такой не было, как сейчас. Такими стреляют. Хай одна будет Украина, хай бедна будет, вы все народ. Ну, такого, чтобы не было, ли, допускайте до этого. Ой, Боже мой. Ой, звісно, перемирля. Хай договарниться чогось, ну, зачем це такое? Нам простому народу, простом. Ті що годи поживали, нам треба нам оце вот, сказати. Ой, боже, боже, як тяжело. Это тяжело, страшно. Ой, боже мой, как нам жить дальше? я вам потрошку хотит. Сідай, ти Не, не стесняйся. А ви, ви українською говорите тут? А я Скажите... не знаю, чи українською. Та ні, Чи хахляцькою. нас не признають Україну. Там хахляцькою. Хох... Хахляцькою. Да. Це хто так каже? А, на нас каже так. Ти ж не українка, а хахляцька. Хахляцька. Хох хахляцька. Це, це хто? хто сусіди, це місці, все хто? Ви знаєте що? Я як поїхала, я в 75-му году у Москву по путьопі. І там же вона москучі. А вони кажуть, оце понаїжджала сюди Хахляндія, нам і сісти ніде. Це нам москвичі так казали. Я хочу хороше. Я хочу, щоб у цього не було. Хай я получатиму опе що й отримаю, мені не треба надбавки. Те, що мені чоловік оставив, спасіба йому. А те, що це наші діти, щоб ми пожили, пожили хоч трошки. Хай одна Україна буде, хай хай там чорбіс буде. Ну тільки щоб одна Україна була. Ну зачем, як казав Горбачов, що нам брати тепер? На куски плугом розпилювати. Так и сейчас. Ну, на что нам это делать? Было одно. Давайте вот. А кто не хочет? Хай вот я б так бы зробила. Кто не хочет в составе? И мы говорит, мы хотим в составе. Быть. Только щоб экономия, чтобы що что, Кто там хочет? Я это, я да, Марина. Ну хорошо, Марина, бо я ж гостей приймаю, в мене кореспонденти, я все розказую, все вони фотографую. Ага. Просто хотя щось побросали все. Може побачили кацап їхати. Це... називає, він? він сам кацап, росіян. Він. А його ж кацапок ставний. Ми так і називаємо на його кацап, але він не садиться. А він один тут кацапчик гацак. Ні, ну, ну дражнемо ми його, кацап. Ну він, от куди ж він? Ну десь з під Москов'я. А він на вас так каже? Ну, Олександр Іванович. Так я каже, тобто це у вас так всі українці, а він... У нас у кожного є отут призвіща улічні. Так, у нас у нас мені, так ви знаєте, одному сосна. Придражнили, так правда. Він високий був і стройний, як сосна. А один такий маленький був. І рябий, і рябий, така і то це колорадський жук. А що ви не знаєте, що це колорадський жук? От так, що у кожного тут призвіще. Так, що кожного прізвище тут. І в нас як отак скажеш по фамілії, то може і не знати. А я по уличному. о! Сабенеру, це я не знаю, хто воно теж. Мені почали ось тут все були. От російський, отамочка, український, Яка ви мені не кажіть, бо я його не розумію. Власть, це ж президент. Я, наприклад, є у нас, приблизно глава сім'ї. Як сказав, глава сім'ї, що скажете, виповняти сім'я. Так і тут. Він глава сім'ї голови сім цієї країни. Він повинен сказати, прикратіть. Ото ховалася. Він ну, кажуть, падай на землю, як бомбя. Так я от на, на землю накидала подушуку одіяло, а подушкою подушку вікно закрила. Да. Щоб ми осколки не попадали. Да. Так, там так я ото перший день там була. А тоді в подвал переключила. І ж не а вас немає, я фіна. Є в мене таке, трошки підсвітить. Ну, ось Там Дав приносять? Так, да, там я була приночі. Вчора спіти я 6 минут, Даже в шесть вивезла. Навіть не шесть, а коже. Що совсі. Обиці я вивезла. За вас, за вас, не двойтеся. Тільки присвічуйте.